Добрый день, уважаемые любители футбола. Мы рады приветствовать вас на стадионе «Спартак», где сегодня в рамках Дальневосточной юношеской футбольной лиги состоится матч между командами Сахалин, город Южно-Сахалинск, команда Арктика, город Юг. Не Паша. Паша, ну камера вообще здесь стояла. Напоминаем, Вот с этой у нас что все на время протяжении всего был. времени нахождения на территории стадиона «Спартак» необходимо носить маску. Также просим соблюдать социальную дистанцию, держаться на расстоянии 1,5–2 метров от других болельщиков. Надеемся на ваше понимание. Скажешь, чтобы я услышал красиво. Да, сейчас я приду туда и скажу. А то там шипение было, я настроил. Да. Хорошо. Сейчас я вернусь туда. Ну что, приступим с... Уважаемые зрители, на стадионе работает система видеонаблюдения. Запрещается использование пиротехнических изделий и лазерных устройств. За данное правонарушение законодательством Российской Федерации предусматривается наложение в судебном порядке штрафа в размере от 3 до 10 тысяч рублей, либо прохождение обязательных работ на срок до 160 часов.
Только Сахалин оправился от арктических морозов, которые бывали на этом стадионе в мае, как вновь Арктика вернулась на остров. Но сегодня в качестве команды. Доброго времени суток всем, дорогие болельщики! Мы рады вас приветствовать на стадионе «Спартак» в Южно-Сахалинске. Сегодня в рамках 5-го тура первенства юношеской футбольной лиги сыграют команды «Сахалин», город Южно-Сахалинск, и команда «Арктика», город Якутск. Старт матча уже дан. Давайте ознакомимся со стартовыми составами команд. Если вы пропустили инфографику, или же я сейчас вам заглушаю голос анонсера матча. Так вот, стартовые составы команд. Сахалин. Футболки белые, гетры белые. В воротах номер 33 Илья Ситиков. Номер 2 Артем Полякин. Номер 4 Глеб Родионов. 8 Артем Герасимчук. Номер 10 капитан команды Нурсултан Кадырбеков. Номер 14 Богдан Данилин. 18 Савелий Солдатов. 22 Кирилл Ю. 23 Илья Жуйков. 47-й Илья Никонов и 77-й Андрей Савин. Главный тренер команды «Сахалин» Антон Бучинский. Это тут первый опасный момент у ворот гостей. Но благо голкипер Арктики на месте. Команда «Арктика», город Якутск. Играют сегодня они в синих футболках и в синих гетрах. В воротах номер 1 Алгыстан Семенов, номер 2 Илья Левашкин, номер 5 Алексей Захаров, номер 7 капитан команды Никита Угай, номер 9 Айтал Филиппов, 11 Тимур Сивчев, 13 Константин Ковалев, 14 Алексей Башуров, 15 Артем Турляков, 17 Никита Гамзяков и 20 Арсен Лыткин, главный тренер команды Прокопий Владимирович Федоров. Ну что ж, приветствует Сахалин команду «Арктика» из Якутска. Сегодня в столице островного региона достаточно футбольная погода. Ни жарко, ни холодно. Самое то. Команды соседствуют в турнирной таблице. Из 10 коллективов «Арктика» находится сейчас на 9-м месте с 3 очками в своем активе. И сахалинцы на 8-м месте. И у них на 1 очко больше. Посмотрим, кто выйдет победителем в этом противостоянии. Пока островитяне владеют мячом. В центре. Пас назад на Родионова. Родионов на левый фланг на Кирилла Ю. И Ю неудачно принимает снаряд. И потеря. И тут быстро решили разыграть
гости. И первые столкновения неудачные. Самый высокий, наверное, игрок этого матча получает небольшое повреждение. Извиняется перед ним Арсен Лыткин. Но Глеб Родионов пока еще находится на газоне. Да, даже подзывают врача команды. Видимо, столкновение было сильным. Кирилл Ю отыгрывает. Решил сыграть через защиту на Полякина. Полякин на правый фланг. Здесь Никонов. Отыгрывают назад. Вновь Полякин с мячом. Развитие атаки у него было мало вариантов. Решил сыграть через капитана. Через Кадырбекова. Ну, прижали гости островитян в своей зоне. Ай-яй-яй, не получилась передача у Кирилла Ю. Потеря. Так, тут пока непонятно. Пока непонятно, у кого мяч. Все-таки корпус ставит. Неплохо поставил корпус Алексей Захаров. И на левый фланг отдавал на своего партнера, но пас получился неточным. И первым на мяче был Савелий Солдатов. Вот как раз он сейчас и снарядом. Радует, что могут еще приходить, я надеюсь, не введут вновь ограничения на стадион болельщики. Не в большом они количестве, но все же есть. Это всегда приятно играть, когда твою игру видят друзья, родители и так далее. Дальняя передача. Ой-ой-ой, она доходит до своего адресата. По правому флангу сахалинцы начинают разгоняться. Но здесь не получился навес. Не получился навес у 18 номера. Это Савелий Солдатов. Попал он в Арсена Лыткина, если не ошибаюсь. Или это был Илья Левашин. Двойка в номере точно была. Точная передача от капитана. Нет, не точная. Поторопился комментатор и поторопился капитан сахалинской команды. И Семенов будет водить мяч в игру. Вот она пошла поддержка. Поддержка трибун родных. Несколько недель на этом стадионе не было большого футбола. Основная профессиональная команда Сахалин закончила свое выступление в этом сезоне. Для тех, кто новичок на трансляции нашей не знает, где выступает Сахалин. Взрослая команда выступает в профессиональной футбольной лиге в третьей группе. И вот сейчас только непонятно, что будет в новом сезоне. Будет ли это ПФЛ, будет ли это ФНЛ-2. Сейчас это все решается. Ну, а мы пока смотрим ЮФЛ. Так, первоугловой, как я понимаю. Или же нет, это будет штрафной удар. Артем Турлюков у мяча будет навешивать в штрафную сахалинцев. Первый опасный момент. Давайте смотреть. Удар. Ой-ой-ой, и первый гол. Вот так вот. Вот так вот. На 6-й минуте гости открывают счет. Давайте еще раз посмотрим этот момент. Вот он. Турлюков навешивает. Сейчас мы как раз поймем, кто забил-то. А, там в колено попал мяч. Достаточно курьезный получился гол. И если я не ошибаюсь, это был 20-й номер. Это был Арсен Лыткин. Сейчас мы как раз узнаем вот более точную информацию от анонсера этой встречи. Вот так вот. 0-1. 0-1. Да, все верно. Арсен Лыткин попал мяч ему в колено. Ну, неважно. Курьезный, не курьезный гол, но мяч свой актив он записал. Статистику улучшил. Сейчас главное сахалинцам не опустить руки. Все-таки юноши играют. Нет у такого важного понимания, как игровой стержень. Могут они поддаться эмоциям. Ой-ой-ой, какая точная передача. Но тут первым на выходе играет Алгыстан Семенов. А могли островитяне тут же счет сравнять. Здорово играет сейчас Глеб Родионов.
по внешнему виду, мне кажется, он, наверное, самый рослый. По антропометрии он точно превосходит здесь всех остальных игроков. Если только 9 номер. Да, 9 номер гостей. Это Айтал Филиппов. Может с ним в росте поспорить. Так, и первый штрафной в исполнении сахалинцев. Капитан Кадырбеков. Бить будет, что ли? Посмотрим. Да, решил ударить, дальний удар, но, к сожалению для сахалинских болельщиков мяч полетел выше. Мяч полетел выше. Так, тут уже другой капитан принимает мяч, но не точно. И сахалинцы могут развить какую-то атаку свою. Посмотрим на левом фланге. Ой, затянул Кирилл Ю сейчас. А вот Арсен Лыткин просто как танк пробивается через всю оборону и полузащиту сахалинцев. Тем не менее, хозяева сохранили мяч. Кирилл Ю. Ай-яй, не точно. Не точно играют парни. Так, пока у нас нету особых моментов голевых. Да, как раз заминка. Решили быстро разыграть, только я сказал, что нет никаких опасных моментов, как понеслись. Встречу обслуживает главный судья Максим Скорочкин, город Владивосток. Первый помощник Артем Калитько, город Южно-Сахалинск. Второй Илья Дворянкин. Резервный судья Максим Тупиков. Все из Южно-Сахалинска. Инспектор матча Так, инспектора матча я вам чуть позже скажу. Я вижу его фамилию, но без имени отчества не хочу произносить. В протоколе мне написали только инициалы. Тем временем. Гости были с мячом, но вот сейчас непонятно. Рука была. Да, конечно же, была рука. Увидел это арбитр встречи. Только гости почему-то считают, что мяч их. Недоволен таким решением судьи Прокопий Федоров, наставник якутской команды. Про мою репризу, которую я сказал в самом начале матча, что только Сахалин оправился от арктических морозов. Достаточно громкий инфоповод произошел в мае на Сахалине, а именно в рамках матча Сахалин-Сокол. Он был 4 мая. Весь стадион «Спартак» был в снегу. Ой-ой-ой, я уже думал, будет что-то опасное. Классно выбегал 77-й номер островной команды. Это Андрей Савин. И вот в майский матч, а снега было по колено. Причем только стоило командам уйти на перерыв в раздевалку, как поле вновь замело. Достаточно необычно даже для нашего региона условия погодные. А как себя ведет небесная канцелярия в республике Саха-Якутия, могу только догадываться, но не буду говорить надуманными, как это сказать правильно, надуманными клише. Но об этом поговорим чуть позже. Поворотом бил Богдан Данилин. У каждого человека существует определенные клише о том или ином регионе, и не хочется выглядеть дураком. Вот на ваших экранах как раз наставник команды Арктика Прокопий Федоров. Его команда могла сейчас убежать в контратаку, но не точно разыграл мяч капитан гостей Никита Угай. Вот он как раз с мячом сейчас в центральном круге. Одного обыграл, второго, третьего. Что творит парень? Диагональная передача на правый фланг. Но здесь защитники Сахалина сыграли хорошо. Мяч в центр. Грубо сыграл Алексей Захаров.
Инспектор матча Константин Викторович, мне подсказывают коллеги. Лихачев Константин Викторович, город Хабаровск. Так, ну все, судьи и все, кто этот матч принимают, озвучили. Давайте наслаждаться футболом. Вот тут капитан команды в штрафную зону заходит. Продолжает финтить уже Артем Герасимчук. И какое решение будет? Штрафной удар. Штрафной удар. С острого угла. Интересно, какое решение примет Нурсултан Кадырбеков? Может быть, захочет, как в свое время, Тони Кросс пробить. Ну, там, конечно, угол был поменьше. Да и Кадырбеков, ни Тони Кросс никому в обиду не сказать. Посмотрим. Я думаю, все-таки будет вешать. Там в штрафной уже находится Родионов. Но на дальней штанге. Видимо, сейчас будет смещаться к центру. Смотрим. Навес. И как раз на Родионова. На Родионова шел пас. Защитники закрыли его. Вот солнышко появилось на стадионе. Вышло из-за туч. Продолжают сахалинцы вторым темпом свою атаку. Нет. Разводит руками наставник якутской команды. Была игра, по его мнению, корпусом. Ну и честно, я, наверное, наставника гостей поддержу. По правилам Минусской футбольной лиги команды играют по 40 минут. Не 45 вместо привычных, а по 40. Так. Сахалинцы потеряли мяч сахалинцы. Так, по правому флангу разгоняется 14 номер Алексей Башуров. Но слишком дальнюю передачу дали на него. Так. Очередная опасная атака, может быть. А тут грубо сыграл как раз Родионов. И вот за это мог его судья и наказать. Тимур Сивчев нарушает правила. Родионов. С мячом. Пас налево. Кирилл Ю. Опять Ю отдает неточную передачу. А в отличие от своего визави, передача у 7-го номера Арктики у Никиты Угая получилась потрясающая. Правда, затянули с атакой. Филиппов затянул с атакой. Собрал вокруг себя несколько защитников. По итогу вся полузащита успела вернуться. Тем не менее, синий сейчас с мячом. Югай. Это не Угай был, извиняюсь, это был Филиппов. И будет отворот. Постоянно сахалинцы находятся под прессингом. Не позволяют гости перейти половину поля. И вот получается выйти из своей зоны только если дальние какие-то передачи. Ю. Через капитана играет. Пас в центр. Не было там нарушения. Получил по спине игрок сахалинской команды. А вот тут нарушение уже было. По мнению арбитра встречи. На левом фланге. Тут сейчас битва капитанов была. И вот пас на автора первого мяча. Как просто легко выбил Илья Жуков сейчас мяч у Арсена Лыткина. Дальний удар по воротам Ильи Ситикова. Он на месте.
Он на месте. Давайте поговорим о заменах, потому что обойма у той и у другой команды достаточно длинная скамейка, обойма большая. У сахалинцев запасной вратарь Илья Рожнов, также 5-й номер Андрей Глушко, 99-й Александр Голоушкин, 9-й Кирилл Демиденко, 27-й Марк Быков, 88-й Денис Богомолов, 6-й Иван Герасимов, 17-й Никита Долин, 24-й Владислав Кузнецов, 28-й Ян Ромахов, 65-й Павел Новоселов и 7-й Владислав Кон. Это запасные у Сахалина. У Арктики не так много запасных, но тем не менее есть варианты для того, чтобы состав сделать более атакующий или наоборот сдерживающий. Так, это 18 номер Никус Татаринов, 12 Вячеслав Черкашин, 19 Ярослав Волошин, 10 Сергей Куркутов, 3 Артем Прокопьев, 16 Никита Ковалев и 8 Максим Капралов. Посмотрим, когда будет первая замена и кто ее произведет. Что-то мне подсказывает, что Антон Бучинский сделает первую замену. Потому что пока не хватает его команде острия, что ли. Так, опасно. Сидиков с мячом. К ближнему защитнику решил отыграть. Так, по турнирной таблице, то, что мы говорили с вами ранее. Из 10 команд, напомню, Арктика сейчас на 9 месте, Сахалин на 8. Первыми идет команда Кшор, если я не ошибаюсь. Да, это Владивосток. Далее идет ФК Благовещенск. Третьими Океан Находка. 4 СК Хабаровск. Далее Шор номер 2. Это Комсомольск на Амуре. Так, тут пока опасный момент у ворот сахалинской команды. Давайте посмотрим. Угловой будет, да? Будет угловой, да. Далее команда Локомотив на 6 месте. И 7-й Вулкан. 7-й Вулкан. И последними замыкает турнирную таблицу команда Белогорец. Команда Белогорец. Из Белогорска. Понятно. Так, угловой. Капитан гостей отправился на флажок. Вес. Ой, опасно. Прошлый стандарт, напомню, ворот Сахалина закончился мячом. Закончился голом. Тут от ворот. Быстро решили разыграть. Доходит пас до Кирилла Ю. Но не удалось ему обработать и убежать в контратаку далее. И вот так уже полтайма пролетело. Пол первого тайма уже закончилось. Команда Арктика, это, наверное, для сахалинских болельщиков больше информация. Это команда республиканской специализированной школы по футболу, основана в 2008 году. Спортивное учреждение является одним из локомотивов развития детского футбола в Алмазной республике. 7 отделений в населенных пунктах Республики Саха-Якутия, в которых занимается свыше 800 юных футболистов. Воспитанники спортивной школы довольно успешно выступают на республиканских и окружных соревнованиях. А некоторые из них даже попадают в заявку ФНЛ и ПФЛ. Так, Сахалин с мячом. Кадырбеков. Опять он с мячом. Обводит одного, второго. Неплохой дриблинг показывает Нурсултан. Но вот пас с пасом вновь у сахалинцев проблемы. Но красиво. Под себя убрал мяч. Тут свечу запускают. И сохраняют сахалинцы мяч. Ай, как обидно. Это все-таки не от 8 номера ушел мяч. Не от Герасимчука. Так, Ю с мячом. Навес в штрафную. Ой-ой-ой, там такое столкновение жесткое. Жесткое столкновение. Находится на газоне сейчас, я как понимаю, это Андрей Савин. С вратарем они столкнулись. Не знаю, будет ли у нас возможность посмотреть повтор. Да, вот он этот момент.
Ай-яй-яй. Угловой зарабатывает. Угловой зарабатывает. Савин. Навес. И тут Родионов. Ну что ж такое-то? Был сейчас шанс у Глеба Родионова вернуть паритет встречи. Восстановить паритет встречи. Но не точно пробил. Да, кстати, старший брат Глеба Родионова играет за основную команду Сахалин, которая профессиональная, которая в ПФЛ выступает. Правда, как отмечают все местные и спортсмены, и воспитанники, Глеб Родионов на 2 головы выше своего старшего брата. Очень забавно это выглядит, когда идут они рядом. Их всегда путают, кто из них старше, кто младше. Капитан вновь обыгрывает 1-2 и сносит его. Полякин. Направо. Пас. Но здесь пас не доходит. Накрыл эту передачу Никита Гомзяков. Здесь неточная передача. Подарок прям. По левому флангу. Ой-ой-ой, как неудачно наступил Арсен Лыткин на мяч. Могла это быть контратака. Да что ж такое-то? И одна и другая команда только появляются какие-то моменты, такие смешные, глупые ошибки получаются у них. То на мяч наступил, то споткнулся о него. Тем не менее, сахалинцы с мячом. По левому флангу успеет ли? Нет. Не успел. И получает по ногам. Герасимчук. Находится он на газоне. Как раз вот арбитр встречи останавливает игру. Да, но помощь врачей не понадобилась. Неприятно, больно, но играть можно. Наверное, для большинства дальневосточников смотреть футбол в это время сейчас достаточно необычно. Естественно, взгляды миллионов сейчас наблюдают, сейчас смотрят Евро 2020. К сожалению, сборная России уже вылетела. Но из-за особенностей территориальной, географической, все дальневосточники смотрят Евро глубокой ночью. Не буду говорить, во сколько смотрят в Республике Сахан. Могу сказать, что первые матчи на Сахалине начинаются в 12 ночи, далее 3 часа ночи и 6 утра. И естественно, все самые интересные матчи начинаются в 6 утра. Спасибо организаторам за это. Так, на правом фланге разгоняется Андрей Савин. Но до мяча он не добежал. Накануне были сыграны первые матчи плей-офф. Сборная Дании, которая выбила Россию в последнем матче, точнее не выбила, а похоронила шансы сборной России на выход из группы, буквально уничтожила Уэльс. Наверное, самая главная звезда Уэльса, Гарет Бейл, даже не смог на пресс-конференции ответить на вопросы журналистов тут же. Так, тут какая-то, видимо, прям травма. Сразу же судья зовет врача. К Евро вернемся попозже. Вот смотрите этот момент. Друг в дружку столкнулись. Как я понимаю, Савелий Солдатов своему партнеру по команде дал ногой по лицу. И пока есть время, Алексей Захаров практикуется в жонглировании мячом. Так, ну сможет продолжить матч. Данил Богданов, я как понимаю, он больше всего получил. На своих двоих уходит он за пределы поля. Так вот, сборная Уэльса разгромно проиграла сборной Дании. А итальянцы, у них там триллер был.
2-1 выиграли. С Австрией. Там только в дополнительное время смогли команды открыть счет. Но тем не менее сборная Италии поставила рекорд. А именно Донарума. Донарума поставил рекорд по количеству минут сухих, так сказать. На 3 минуты, что ли, он наконец-то смогли побить рекорд предыдущего вратаря. Чуть позже я вам озвучу, кто это был. Найду информацию. Но рекорд, я помню, держался несколько десятков лет. Так, ладно, возвращаемся в Южно-Сахалинск. Смотреть ЮФЛ. Тут Кадырбеков вешает в штрафную. Первым на мяче будет кто? Сахалинцы. Это Герасимчук. Башуров неплохо, уверенно накрывает этот мяч. Кадырбеков. Отлично заходит. Удар с острого угла. И будет ли гол? Шанс был. Был шанс у Богдана Данилина. Я думаю, сейчас мы посмотрим повтор. Да, вот момент. Вот он принимает левой. И хотел право уже ударить, но 17-й номер Никита Гомзяков накрывает этот удар. Все в рамках правил. Никакого пенальти там не было. Кстати, стоит отдать должное. Команда играет достаточно чисто. Если какие-то столкновения есть, то они все игровые. Нет какой-то грубости. За что отдельный респект и той, и другой команде. Так, направо. Солдатов там с мячом. Пас в центр. А вот это нарушение. Цеплял за руку Левашкин. И достаточно опасный штрафной удар у ворот Молгыстана Семенова. Я уверен, Кадырбеков пойдет бить. Да, у капитана команды. У капитана сахалинской команды отличный для его возраста поставленный удар. Нет, я ошибся. Кирилл Юмича слева, я как понимаю, будет бить. А Кадырбеков стоит левее. Кстати, могут разыграть. Может быть, он ему и сделает накат, потому что Кадырбеков так уже прям готов. Вот он как раз вот в кадре. Может быть, и разыграют. Посмотрим, посмотрим. Так. Нет, удар все-таки. Нанес удар Кирилл Ю. Но мяч полетел выше. Меньше 10 минут основного времени первого тайма осталось. Пока счет 0-1. Впереди команда в синем. На левом фланге начинается атака сахалинцев. Стремительно заходит пас на Кадырбекова. Кадырбеков обыгрывает. Обыгрывает или нет? Да, обыгрывает. Но не отпускают его защитники. Уже троих вокруг себя забрал. Точный пас на 23-го номера. Падает. Непонятно. Сейчас посмотрим мы этот момент. Чуть-чуть раньше. Чуть раньше не успели режиссеры поймать этот момент. Не видели мы момент падения. Вот он. Кадырбеков дает пас. Заходит. Ставит штрафной в сторону команды Арктика. Но мне кажется, я могу ошибаться. Кирилл Ю упал уже в штрафной зоне. И это 11-метровый. Прям на линии будет штрафной. Устраивает стенку. Тем временем Молгыстан Семенов. Так, будет бить Богдан Данилин. Ну давай, Богдан. Удар по низу. Хотел по-хитрому ударить. Попадает мяч ему в руку. По-хитрому хотел ударить. Рассчитывал на то, что стенка подпрыгнет. Так и получилось. А вот удар напротив у него не пошел. Ой-ой, тут могут сами себе привести сейчас. Угловой? Нет, ворот.
Команда Арктика начала чемпионат ЮФЛ с домашней победы над Белогорцем. В Якутске они сыграли 2-0, однако затем последовали 3 поражения подряд. 2 на чужом поле, Петропавловске, Камчатском и Комсомольске на Амуре. И 1 на своем от Благовещенска. Так, дальний удар. И 1-1. Все-таки удалось сахалинцам сравнять под занавес первого тайма. 14 номер. Данилин Богдан сравнивает счет дальним ударом. Ну, уже с другим настроением они пойдут. Вот. Данилин Богдан, 14 номер. Вот этот момент. Убирает одного. И правой. В ближний угол бьет. Неплохо, неплохо. 1-1. Интрига в матч возвращается. Все начинается заново. Ой-ой-ой, грубо сыграл сейчас Савелий Солдатов против 5-го номера. Это Алексей Захаров на газоне находится. Так, продолжается матч. Семенов. Ой-ой-ой, Кадырбеков с мячом. 2 защитника вокруг него. Вновь сейчас будет показывать чудеса дриблинга. Нет, в этот раз решил отыграть просто через партнера. Мяч на правом фланге. Так, череда рикошетов. И все-таки выбивают гости мяч из своей... подальше от своих ворот. Ой-ой-ой, какой неудачный рикошет. И это может быть контратака в ворота Сахалина. Но здесь просто столбом стоит Глеб Родионов, которого не пройти. Так, 14 номер Сахалина все-таки обыгрывает. Немножко затянул. Точный пас на левый фланг. И что же будет? Ай-яй-яй, Герасимчук бил левой ногой, но попал в голкипера. Тем не менее, сахалинцы сохраняют мяч и, наверное, начнется сейчас атака второй волной. Попали в голову Айталу Филиппову сейчас мячом. Здорово. Тут появился из ниоткуда буквально Илья Жуйков, извиняюсь. Был Илья Жуйков. И вновь Семенову. У Семенова появляется работа. Да, только что показали скамейку сахалинских тренеров. И достаточно необычно видеть там одного специалиста. И речь идет, конечно же, о Олеге Сидоренкове. Это бывший наставник основной команды Сахалин. По итогам сезона он принял решение уйти из ПСК Сахалин и больше сфокусироваться именно на подрастающем поколении, чем сейчас и, я как понимаю, он как помогает Антону Бучинскому. Так, удар в ворота сахалинцев. Ой-ой-ой, чуть было не было. На правом фланге Савин. Вся футбольная общественность сейчас знает другого Савина, который блогер, который красава. Кстати, в новом сезоне он же заявился в профессиональную футбольную лигу со своей командой, которая так и называется, как и его блог «Красава». И будет команда «Красава» выступать в 3-й группе. И очень мы надеемся, что сахалинский болельщик увидит эту команду в желто-черных цветах. А тем временем на правом фланге 14 номер Сахалина Богдан Данилин дает пас в центр. Точный. Будет ли удар?
удар. Ай-яй-яй, да как же так, Артем? Артем Герасимчук левой ногой бил в правый угол и не точно. Вообще не точно попал. Головой будет. Кирилл Ю отправляется на флажок. Поднимает руки. Вес. И тут все-таки Родионов дотягивается до мяча, но толку от этого мало. Удар получился неточным. Вот он, вот он. Глеб Родионов, номер 4. Сахалинцы с мячом. Капитан. Дербеков сейчас был. Поднимает он руки, просит он, видимо, у судьи, чтобы остановил встречу. Но там ничего не было, показывает Максим Скорочкин. Арктика с мячом. Пас в центр на капитана. Что решит семерка? Ой-ой-ой, друг об друга споткнулись. И непонятно, кто нарушал. Так прям синхронно упали. Никита Угай. Никита Угай и Илья Жуйков. Нет, это был Кирилл Ю. Так, Родионов с мячом. Пас направо. Центр. И Жуйков. Дальняя передача. Не точно. Чуть-чуть. Чуть-чуть совсем не точно. Семенов на месте. Семенов на месте. Так, посмотрим, сколько добавит к основному времени первого тайма. Нисколько не добавит главный судья матча. 1-1 после первого тайма. Мячами отметились Арсен Лыткин в начале первой 40 минутки. И вот совсем буквально 7 минут назад Богдан Данилин сравнял счет. Что ж, мы к вам вернемся после небольшого перерыва. Никуда не уходите. Уважаемые болельщики, напоминаем вам, что на протяжении всего матча на территории стадиона «Спартак» необходимо носить маску и перчатки. Также просим соблюдать социальную дистанцию, держаться на расстоянии 1,5-2 метров от других болельщиков. Надеемся на ваше понимание. Напоминаем, на стадионе работает система видеонаблюдения, запрещается использование пиротехнических изделий и лазерных устройств.
Приглашаем обладателя билета номер 58. Приглашаем обладателя билета номер 66. Приглашаем обладателя билета номер 24. Приглашаем обладателя билета номер 72. Приглашаем обладателя билета номер 25. Приглашаем обладателя билета номер 22. Благодарим всех участников розыгрыша. Ждем всех болельщиков на следующий розыгрыш на домашних матчах ЮФЛ.
Спасибо. Что ж, мы возвращаемся на стадион «Спартак». После первого тайма матча Сахалин-Арктика юношеской футбольной лиги счет 1-1. Голами отметились Арсен Лыткин, это у Арктики, и у сахалинцев Богдан Данилин. Произошла замена в команде Сахалин. Вместо Герасимчука Артема под номером 8 на поле вышел Глушко Андрей, номер 5. Так. Тут давайте вернемся к стартовым составам команд. У сахалинцев в воротах Илья Сидиков. Номер 2 Артем Полякин. Номер 4 Глеб Родионов. Начинал матч 8 номер Артем Герасимчук. Только что его заменили на 5-го номера Андрея Глушко. 10-й капитан команды Нурсултан Кадырбеков. 14-й Богдан Данилин. 18-й Савелий Солдатов. 22-й Кирилл Ю. 23-й Илья Жуйков. 47-й Илья Никонов и 77-й Андрей Савин, главный тренер команды Сахалин Антон Бучинский. Также у Арктики замена. Так, состав Арктики в воротах: Алгыстан Семенов, номер 2 Илья Левашкин, 5 Алексей Захаров, капитан команды номер 7 Никита Угай. Начинал матч Айтал Филиппов, только что его заменили на Ярослава Волошина. 11 номер Тимур Сивчев. 13-й Константин Ковалев, 14-й Алексей Башуров, 15-й Артем Турляков, 17-й Никита Гамзяков и 20-й автор первого гола Арсен Лыткин, главный тренер команды Арктика Прокопий Федоров. Так, вроде бы по составам все сказали. Встречу обслуживают главный судья Максим Скорочкин, первый помощник Артем Калитько, второй Илья Дворянкин, резервный судья Максим Тупиков. Инспектор матча Константин Викторович Лихачев, город Хабаровск. Так, продолжаем смотреть юношескую футбольную лигу. Если вы не отходили и в перерыве смотрели инфографику, режиссеры нам показывали. Из того, что я запомнил, скажем честно, это владение мячом 77% на 23 впереди Сахалин. Хотя по игре так не скажешь. Казалось, что команды примерно одинаковое количество времени владеют мячом. Так, тут может быть опасно. Пас уже штрафной. Сахалинцев находится. Делал прострельную передачу Андрей Савин. Но не дошел мяч до адресата. Тем временем так капитан с мячом. Савин навешивает. И угловой будет, да? Да, угловой. Точно за пределы поля мячик упал. Прям за линию. И бежит подавать кто? Сейчас мы увидим. Или не увидим. Я как понимаю, это Кирилл Ю идет на угловой флажок. Всем составом сахалинцы на половине поля. Ой-ой-ой, как же так, не точно. Что же такое? Это сегодня со стандартами вообще у сахалинцев не идет.
Савелий Солдатов почти что впритык бил головой, но не попал. Не попал в створ. Не попал в створ. Так. Сейчас с мячом гости. Нарушение. Нарушение сигнализирует арбитр встречи. Да, кроме этого, желтую карточку объявили. Первую, пока единственную желтую карточку в этом матче получил игрок команды Арктика. Капитан синих только что был с мячом. Никита Угай. В очередной раз нарушает правила якутяне. Это только что вышедший Ярослав Волошин был. В центр. Ой, как неудачно, не точно сейчас делал передачу Илья Жуйков. Тем не менее, сахалинцы пока сохраняют мяч. Да, если вы только присоединились к нашей трансляции, рада вас здесь видеть. Напоминаем, вы смотрите матч 5-го тура. Как грубо играют. Только стоило мне сказать в первом тайме, что команда играет аккуратно, и любые столкновения это игровые, как пошли какие-то прям грубая борьба. Так вот, вы смотрите матч 5-го тура юношеской футбольной лиги зона Дальний Восток. Сахалин принимает якутскую команду Арктика. После 4 туров, точнее, сахалинцы на 8-й строчке турнирной таблицы, а Арктика на 9-й из 10. Соседствуют команды в турнирной таблице и разделяют их всего 1 очко. А вот от первого места там целая пропасть. На первом месте идет команда Шор из Владивостока, у них 12 очков. И 12 очков также у Благовещенска. Штрафной удар у ворот Сахалина. Удар! Ой-ой-ой, я уж думал залетит. Верхний угол. Классно ударил сейчас Артем Турляков. Родионов налево. Родионов с мячом. Полякин. Сохранил мяч и даже точную передачу дал. А вот его партнер не точно сыграл. Тем не менее, смог он исправить свою ошибку. Очередной раз мяч покидает пределы поля. Сахалинцы дома провели 2 матча. Это 3-й. Первый матч они уступили, как раз лидеру турнирной таблицы. А второй выиграли. Что пока по матчам ничья у сахалинцев. Сегодня есть все шансы выйти вперед. Но нужно еще раз забить. И не пропустить, естественно. А пока команда Арктика с мячом на угловом флажке там. Зарабатывают они от ворот. Ой-ой. Аут в их пользу. Теперь и угловой. На стандарт идет Никита Угай. Посмотрим, что ему, как он подаст. Угай решил разыграть с ближним. Прострельная передача. Ой-ой-ой, как это опасно было. Еще один угловой. Еще один угловой будет. У ворот Сахалина, но уже с другой стороны. Вновь капитан бежит к угловому флажку. Как они хитро решили разыграть. Вот это да, такое только в хайлайтах увидишь на
в различных соцсетях. Ярослав Волошин совсем немножко покатнул мяч, сделал вид, как будто отдал... Ну, просто оставил мяч для подачи, но, оказывается, мяч так разыграли. Хитро, хитро. К сожалению, правда, не принесло это никакого результата. Но такое не часто в футболе увидишь. Так, начинается атака в сторону ворот Сахалина. Ну, это ненадолго было. Мяч пока в центре. Какая-то неразбериха, непонятно, кто с мячом будет сейчас. Все-таки сахалинцы. По левому флангу начинается атака островитян. Здорово, здорово играют защитники якутской команды. Это, как я понимаю, был автор первого гола. Сейчас вокруг себя собрал 3 игроков Сахалина и все-таки вышел победителем. Но вот передачу сделал неточную. А теперь на правом фланге мяч. Проигрывает скорости капитан сахалинской команды. Проигрывает как раз он скорости капитану якутской команды. И уже к бровке подходит Антон Бучинский и говорит претензии своему подопечному. Где и как он сыграл неправильно. Неточная передача от Никиты Гамзякова. Желтую карточку получает игрок команды Арктика. Турляков Артем, номер 15. Штрафной. Дальний удар от капитана, но непонятно, то ли это навес был, то ли это удар по воротам он пытался такой нанести. Мяч просто покинул пределы поля. И все. Очередная остановка. Замена в команде Сахалин. На поле появится... Замена в составе команды Сахалин. Вместо Жукова Ильи под номером 23 на поле выходит Богомолов Денис, номер 88. Поле покидает Илья Жуйков, 23 номер. Вместо него выходит Денис Богомолов. Неплохой матч провел Жуйков. Достаточно ярко. Постоянно было его видно. Где и как. Какие действия он приносил. Не всегда полезны, но больше да, чем нет. Так, сахалинцы с мячом могут убежать в контратаку. Но, как уже показывает этот матч, в скорости островитяне уступают своим якутским визави. Я почему-то постоянно хочу сказать, что это арктическая команда. Не знаю, как будто это отдельный регион, а не просто название. Так, сахалинцы с мячом. Капитан, ну... Вновь капитан с мячом мог быть. На ваших экранах наставник якутской команды Прокопий Федоров. Конечно, скорее всего, он недоволен игрой своих подопечных, потому что удалось забить быстрый гол. И были еще моменты. Но вот сохранить результат не удалось. Хотя, как по моему скромному мнению, в антропометрии, в скорости сахалинцы уступают Арктике. Навес. И приходится вратарю вступать в игру. Хотя, правда, гол забили Арктика очень курьезный. Но победители не судят. И авторов мячей тоже. Так, Савин с мячом отдал направо, отдают пас. На Солдатова в центр не точно. Ай-яй-яй. Не было нарушения. Вербекову поставили четко корпус. Не смог он пройти сейчас защиту.
разводил руками, просил штрафной. Но судья показал, что ничего там не было. Сахалинцы с мячом. Направо опять Кадырбеков. Солдаты. Замена в составе команды Сахалин. Вместо Савина Андрея под номером 77 на поле выходит Владислав, номер 7. 3 семерки только что озвучили нам. Андрей Савин покинул поле. Вместо него вышел Владислав Кон, номер 7. 77 заменили на 7. Не знаю, верите ли вы в магию чисел. Но, может быть, это и принесет свой результат. И вот первое действие от только что вышедшего Савина. Ой, Кона, извиняюсь. Савин ушел, наоборот. Удар! Ой-ой-ой, я уж думал. Уж показалось, что залетит в дальнюю девятку мяч. Я как понимаю, готовится еще одна замена, но уже в составе якутской команды. 12 номер. Вячеслав Черкашин разминается. Так, тем временем команда в синем на правом фланге. Навес. Но здесь Сидиков на месте. Он с мячом. Свеженький, вышел. Да. Ой-ой-ой. Столкновение. Столкновение будет штрафной. В сторону ворот Сахалина. Гамзиков у мяча. Гамзиков у мяча. Удар. Решил ударить именно. Ой-ой-ой, какой рикошет. Бил Гамзиков по воротам. Неуверенно сыграл Илья Сидиков. Выбивал он руками мяч и попал в ногу. В ногу игроку нападения. Вот этот момент, смотрите. Он бьет, отбивает. Я как понимаю, от автора первого мяча, от Арсена Лыткина, мяч попал в перекладину. Но это был бы уже какой-то нонсенс, что таких два курьеза забил бы. И первый мяч примерно так же залетел от его колена. Угловой тем временем. Еще один угловой будет. Правильно? Да. Никита Угай никуда не уходит. Кстати, по угловым, по стандартам можно отметить, что в арсенале команды достаточно много вариантов розыгрышей. Они с ближним разыгрывают и на дальнюю вешают. И вот, как сейчас мы увидели, осталось только закрутить. Еще один угловой. Теперь с другой стороны. Югай от одного флажка к другому только и бегает. Распогодилось, вижу, Сахалинский. Даже немного жарковато стало. Югай. Угай. Вот закончилась череда этих штрафных ворот Сахалина. Солдатов не точно. Как Солдатов не точно сейчас сыграл? Владислава Кона. Да, вот то, что мы и говорили. Вот готовится замена у гостей. Кадырбеков в центре. Точную передачу дал налево. Здесь пас Данилина. Данилин заходит в штрафную. Пас точный. На Кон. И все-таки магия чисел сработала. Только что вышедший Владислав Кон выводит свою команду вперед и бежит к тренеру. Бежит к тренеру обниматься. Здорово сахалинцы разыграли этот момент. Все-таки 3 семерочки сыграли свое дело. Владислав Кон, автор второго мяча в составе Сахалина. Вот тут классно обыграл на углу
Савелий Солдатов, если не ошибаюсь, это был. Не, это был Богдан Данилин. Точная передача на Кона. Ну и тот уже в одно касание. Одной принял и отдал тут же. Так, игра продолжается. Сахалинцы вышли вперед. Вот сейчас начнется самое интересное. 20 минут есть у якутской команды, чтобы сравнять и выйти вперед. Я думаю, сейчас мяч попадает в руку. Судья сигнализирует, что можно продолжать. Сейчас якутская команда побежит. Их можно как раз ловить на таких контратаках. Вот он как раз этот момент. Неужели будет еще? Адербеков красиво обыгрывает. Не торопится. И вот, ну тут совсем удар не получился. И угловой. На ровном месте угловой. Не знаю, слышно ли вам. Ну, целая группа поддержки молодых парней пищит. По-другому не назвать это. Так, поле покидает Тимур Сивчев, номер 11. Вместо него выходит Вячеслав Черкашин, номер 12. Замена в составе команды «Арктика». Вместо Сивцева Тимура под номером 11 выходит Черкашин Вячеслав, номер 12. Головой. Родионов. Хороший момент был у Родионова сейчас. Наконец-то у него получился удар головой. Но чуть-чуть выше ударил. Так, прихрамывает игрок Арктики. Продолжает, между прочим. Видимо, ноги сводит. Не вижу, что это за номер. 13-й номер. Константин Ковалев. Прихрамывает, прям сильно прихрамывает. Я думаю, сейчас будет еще одна замена. Башуров. Всего один игрок был. Это Илья Алексей Захаров был в штрафной у Сахалина. Если передача дошла бы, не факт. Если передача получилась бы, не факт, что она дошла бы до адресата. Антон Бучинский. Главный тренер Сахалина на ваших экранах. И вновь Никита Угай идет на угловой. Мне кажется, 5-й или 6-й раз в этом матче. Вес. Ой, как не точно. Все уже. Прицел сбился. Подустал капитан Арктики. Но он сегодня везде отыгрывает. И в защите его видно, и в нападении. Я думаю, у тренерского штаба кому к кому, а к нему претензий будет минимум. Солдатов. Что там было? Зацепили, что ли? Да, будет штрафной. Богдана Данилина. Зацепили защитники. Денис Богомолов у мяча. Левой готовится. Как раз главный тренер подсказывает ему, как стоит разыграть этот момент. Ударить или отдать пас. Смотрим. 64-я минута началась. Денис Богомолов. Пас по низу отдавал. Попал мяч в голову. Точнее, не попал, головой бил. Сахалинский игрок, но не точно. Игра продолжается. Еще одна замена готовится у команды Арктика. 8-й номер выйдет. Максим Капралов. Вместо кого? Сейчас узнаем. Классная фамилия Капралов. Немного американской армии отдает.
смотрим, смотрим. Сахалинцы с мячом на левом фланге. Все-таки защита. Вот в такие моменты защита Якутска играет отлично. Центр. Не точно. Теперь завладели сахалинцы инициативой. Ненадолго, ненадолго. Ждем мы, когда мяч покинет пределы поля, чтобы узнать, вместо кого выйдет Максим Капралов. Да, вот этот момент. Вместо Алексея Башурова. Алексей Башуров покидает поле. С него уходит Максим Капралов, номер 8. Замена в составе команды «Арктика». Вместо Башурова Алексея под номером 14 на поле выходит Капралов Максим, номер 8. Константин Ковалев. Он же с мячом. Нет, не получилось у него передача. Сахалинцы опять с мячом. Сахалинцы. Капитан пошел. Ой, какой подарок просто Владиславу Кону сделали. Только что защитники Арктики. Только мне стоило похвалить защиту. Какие-то моменты. И они вот такую конфету выдают. Солдатов с мячом направо. Владислав Кон. Капитана. Будет ли дальний удар? Да, дальний удар. Наносил его Денис Богомолов. Но попал он в ногу. В ногу защитника якутской команды. И будет угловой. Будет угловой. В полном составе сахалинцы. На половине поля гостей. А 13-й номер Константин Ковалев продолжает хромать. Еще одна замена как раз готовится. Вероятнее всего, вместо него и выпустят. Вторым темпом начинается атака Сахалина. Попадает в грудь Арсену Лыткину мяч. Да. 13-й номер Константин Ковалев покидает поле. Вместо него выходит Никус Татаринов. Номер 18. Замена в составе команды «Арктика». Вместо Ковалева Константина под номером 13 на поле выходит Татаринов Никус, номер 18. Чуть больше 10 минут осталось до конца основного времени матча. Напомню, в первом тайме главный судья встречи не добавил ни одной минуты. Да, хотя и там не было поводов. Прострельная передача, не точно. Так, что здесь будет? 3 защитника против островной десятки. И удается капитану каким-то образом обыграть. Третьим темпом пошла атака Сахалина. Ай-яй-яй. Что это, пенальти, что ли? Нет. Красная карточка. Вот это да. Вот это да. Красная карточка. Если есть возможность у режиссеров трансляции, попросим, конечно, показать, что там случилось. Вячеслав Черкашин только что вышел на замену и получает прямую красную карточку. Вот, смотрим. 12-й номер бежит. Да, сфалил. Сфалил. Но напрямую или красную. Красную карточку заработал игрок команды «Арктика». Черкашин Владислав, номер 12. Да, и последние 10 минут матча будут доигрывать гости в меньшинстве. А еще и пенальти заработали сахалинцы. Султан Кадырбеков готовится
его исполнить. Смотрим. Кадырбеков против Семенова. Ждем свистка. Удар. И не попадает. Выигрывает эту дуэль Алгыстан Семенов. Не точно пробил Нурсултан Кадырбеков. А за такое гости могут и наказать. Хотя пока все карты на стороне Сахалина. И счет. И в счете они ведут. И людей на поле больше. Опять подарок. Что ж такое происходит сейчас с защитой? И штрафной зарабатывают. Сразу же извиняется Никита Гамзюков за то, что свалил на Владиславе Кони. Помогает ему встать. Прихрамывает автор второго мяча. Богомолов будет вешать. Навес. Тут с кулаками выпрыгивает Алгыстан Семенов. Уверенно играет. Так, еще одна замена готовится в составе команды Арктика. Я как понимаю, Сергей Куркутов выйдет. Тем временем мяч покидает пределы поля. Капитан одного-второго обходит. Просто потрясающий матч проводит. Да что ж такое-то? Владислав Кон. Такую конфету тебе только что твой капитан отдал. Троих обыграл и навесил идеально. Такое надо забивать. Это был бы хайлайтище. Ай-яй-яй, ну ладно. Владислав сегодня уже отметился. Замена в составе команды Арктика. Вместо Захарова Алексея. Захаров Алексей, номер 5, покинул поле. Вместо него вышел Сергей Куркутов, номер 10. Максим Капралов вступил сейчас в игру. Так, Глеб Родионов. Опять там чудеса финтов показывает Нурсултан Кадырбеков. Как раз в таких матчах, в таких лигах и рождаются будущие звезды. Не сразу же они попадают в топ-клубы. Не сразу же они играют на Евро. Сначала должны пройти такую школу, такие турниры. И здорово, что ЮФЛ добралось до Сахалина. Кстати, всю подробную информацию о юношеской футбольной лиге вы можете прочитать на сайте uflrussia.ru. Первая буква Y, если так можно сказать, от слова Young. Смотрим. Кадырбеков. Просто сегодня бенефис у него. Так, и он опять отдает конфету на Кона. Но здесь уже здорово сыграл Семенов. Можно похлопать ему. Действительно, впритык. Среагировал, успел. Не, ну Кадырбекову должны дать MVP этого матча. Он, конечно, мячами не отметился, но столько хайлайтов сегодня уже сделал. Стоило только сказать, от него так мяч забавно ушел. 7-7, кстати, по угловым ударам. Вот на ваших экранах Кадырбеков. Высоко вешает. Там хоть столкновение произошло. Два игрока находятся на газоне. И будет еще один угловой. Уже с другой стороны.
Кирилл Ю идет к угловому флажку. На ваших экранах Алгастан Семенов был. А вот Кирилл Ю. Дар. Глеб с мячом. Родионов отыгрывает на капитана. Так, что придумает? Отдал пас налево. Капитан. Тут выше всяких похвал сыграл защитник. Что называется, съел. Не получается, совсем не получается игра в нападении якутской команды. По зонам. Везде в зонах выигрывают сахалинцы. Родионов. Так, мяч у Якут. У якутской команды был мяч, но недолго он там задержался. Цеплял. Это желтая карточка, да, это желтую карточку получает. Желтую карточку получает. Не видно мне отсюда номер этого игрока. Если не ошибаюсь, Максим Капралов получил мяч. Но лучше посмотреть в послематчевом протоколе. Удар дальний. И мимо всех просто мяч пролетел. Никто его не коснулся. И будет отворот. Пас направо. Классно поставил сейчас Максим Капралов в корпус. Тем не менее, сахалинцы выигрывают противостояние. Обокрали. Кадырбеков с мячом. Видели мы уже сегодня такой финт в его исполнении. А здесь... Мне казалось, что все, вот, уже все. Забрал мяч. 10-й номер. Да, подсказывают мне. 8-й номер. Максим Капралов. Да, все верно я сказал. Максим Капралов получил желтую карточку. Недовольны уже все. Нервы не выдерживают. Никита Гамзюков, видели вы только что на ваших экранах, как он дал мяч, чтобы его ввели. Тербеков. Ой-ой-ой, да что ж творит этот парень сегодня? Точный пас. Отдает он, будет ли? Ну что же это такое? Богдан Данилин. Конечно, ты сегодня уже отметился одним мячом. Я бы на месте капитана разносил бы. Он столько уже сегодня голевых выдал. Вот он опять. Я думал, опять это у него получится. Только уже просто пас. Так, налево. В штрафной находятся сахалинцы. Пытаются обыгрывать. Обыгрывают пас. Точно гол! Все-таки смогли. С какого? С третьего, с четвертого раза. Но все-таки заколотили этот мяч. Богдан Данилин. Да, появилась у него вторая возможность. Второй шанс. Только что вот он не смог реализовать свой момент. Ну, давайте посмотрим. Вот в штрафной зоне обыгрывают защитника. Пас на Данилина. И Данилин щеточкой. Прям под самую перекладину. 3-1. 3-1. Да, но такое уже не отыгрывается. В меньшинстве. 2 минуты до конца основного времени. Не будем преждевременно поздравлять сахалинцев. Но я думаю, уже всем все понятно. Так, ну а за это, мне кажется, желтую карточку можно получить. За что время тянет. Илья Сидиков. Магомолов. Сам решил, ищет, кому отдать пас. Находит. Дальняя передача Владислава Кона. Он с мячом, прострельная. Не точно. Семенов с мячом.
Здесь уже капитан другой команды, цепляли его. Зарабатывает желтую карточку Кирилл Ю. Цеплял он Никиту Угая. Желтую карточку заработал Югиев, игрок команды Сахалин, номер 22. Готовится замена в составе Сахалина. 17 номер выйдет. Никита Долин вместо Султана Кадырбекова. Я думаю, да, он заслуживает таких аплодисментов. Потрясающий матч провел капитан островитян. Номер 17. Угай. Дальний удар. В никуда. В молоко. Просто в молоко. К основному времени матча добавлено 2 минуты. Да. 2 минуты добавили к основному времени матча. Якин. Угай. Против него 3 полузащитника. Угай тут пытался накрутить как его партнер по команде. Будет ли 4-1? Нет, не будет. Хорошую позицию занял защитник команды Арктика. Вторым темпом продолжается атака, только парни не могут разобраться, кто будет с мячом. Дальний удар по воробьям. Никита Долин, кстати, был. Первого касания мяча. Опасно. Мог он прям под самый занавес отметиться. Но, как вы видели, удар совсем не получился. Еще одна замена готовится. Еще одна замена в составе Сахалина. В центре могло бы быть опасно. Угай налево. Будет ли контратака? Да, ребятушки, вам нужно наоборот убегать, не тормозить атаку. Понятно, что сил нету. На последних силах. Морально-волевых. Богомолов. Будет ли удар от него? Обыгрывает одного, второго. И не было там нарушения правил. Чисто сыграли защитники. 14 номер покидает поле. Богдан Данилин, автор 2 забитых мячей сегодня. Вместо него выходит 28 номер Ян Ромахов. Вместо Данилина Богдана под номером 14 на поле выходит Ромахов Ян, номер 28. И вот она, контратака, мне кажется, последняя в этом матче. Нет. Что ж, поздравляем сахалинцев с победой. С победой дома, 3-1. Поздравляем подопечных Антона Бучинского с 3 набранными очками против команды Арктика. Ну а гостям можно сказать спасибо за эту игру. Некоторые парни проявили себя действительно круто. Они первыми смогли по ходу матча открыть счет, но затем пропустили, остались в меньшинстве. Спасибо всем зрителям, кто был на этой трансляции. Спасибо, что это воскресенье вы провели с нами. Помните, что именно в таких чемпионатах появляются будущие звезды. Следующий матч Сахалина. Полную информацию вы сможете узнать на сайте uflrussia.ru или же в социальных сетях АГАО ШС Сахалин. Всем спасибо, всем пока.
На каком? На твоем? Данилин Богдан, автор 2 забитых сегодня мячей. Твои ощущения после этого матча, как он для тебя складывался? Ощущения очень радостные. Рад, что забил эти 2 гола. Помог команде. Да и все, в принципе. Твой капитан сегодня проделал огромную работу, и вот прям под самый занавес, прям перед твоим забитым мячом, отдал тебе почти 100% момент, не забил. Что скажешь об игре своего капитана? Капитан молодец, как и все, в принципе, никого выделять не хочу. Все молодцы, все бились. В составе гостей, может быть, отметился кто-то, по твоему мнению? Только человек с красной карточкой. Спасибо. С победой вас, во-первых. Как для вас складывался этот матч? Потому что за кадром вы сказали, что вы седой подходите к нам. Волнительно складывался. У нас уже традиция пропускать первыми, потом пытаться, так сказать, загнать себя в яму, потом пытаться из нее выбраться. Под самый занавес первого тайма смогли сравнять счет. Что говорили в перерыве своим парням? Ругал, честно, ругал, сильно ругал. Потому что каждую игру мучаемся, я говорю. В реализации, я говорю, Уссурийский говорил, повторяюсь, и мне кажется, в каждом интервью повторяюсь. Реализация, ну и, наверное, думаю, сами видели, то, что моментов очень много. Счет должен был быть за 5, забиваем только 3. Понятное дело, никто никогда не выделяет своих подопечных. Ну, может быть, в команде противников кто-то вам понравился, как провел матч. Затрудняюсь ответить. Все, спасибо, с победой. Спасибо.
Максим Капралов, игрок команды «Арктика». Максим, тяжелый матч для вас. Первыми забили, потом красная карточка, пропустили 3. Как для тебя складывался этот матч? Что о нем скажешь? Я вышел на 20 минут. Для всех был очень тяжелый матч. И ничего не могли мы сделать в втором тайме. Играли чисто на вынос. И забить не удавалось. Моментов не было. Первый раз на Сахалине или уже до этого приезжали в рамках других соревнований? Первый раз. Как тебе здесь атмосфера? Ну, красиво, атмосфера хорошая. Ну, летели за очками, да? Да, летели за 3 очками победой. Все, спасибо. Сереж, ну что? 2 плюс 1 и пенальти заработать. Что ты будешь сказать? 4 игры? Что ты? Я его первый поставил в состав. Это краткосрочная перспектива. Все, короче, какой ты говоришь, вниз, блядь. Завтра на разбор я тебя... Душный, да? Душный, да? Ну да, давай сядем, посмотрим.